Ты тусил, он подошел. Да, ну и началось вот это заебал, там, давай сфоткаемся. Я говорю, ты заебал со своим заебал. Я тебе кто, блядь, брат, сестра, друг, чтобы ты со мной так разговаривал? Какие отношения тебе позволяют со мной так разговаривать? И ему похуй, он такой стоит. Подожди, заебал. Ну, я ему втащил, и все. Ну, И- пару раз еще ёбнул, конечно. Там, блядь. Ну и все растащили. Ничего такого особенного. Юрий будет дуть, дуть будет Юрий.